Я люблю тебя, Самарский край, красоты заполненных берегов. Песню о Самаре старшеклассница Анастасия Попова сочинила вместе с родителями специально для фестиваля. Сама она родилась в Сызрани, и о том, какую тему выбрать для песенного творчества, думала недолго. Все перед глазами – город, который стал для нее родным. Про Волгу, про ракету, которая у нас стоит, про небеса, про наш потрясающий город. То есть мне было очень легко сочинять, потому что у нас потрясающе красиво и много таких мест. Но Россия – это, конечно, великая страна, мы очень многонациональные, принимаем всех. Приветствие участникам направил глава города Олег Фурсов. Первый городской межнациональный фестиваль искусств детского и юношеского творчества собрал десятки исполнителей. Организатор национально-культурной автономии Чувашии, Самары и Самарской области. Впрочем, на сцене представлен весь Дом дружбы народов. Состав участников столь же многообразен, как и пестрая палитра народов Поволжья. Все они пока еще юные россияне, должны знать и уважать культурные традиции тех национальностей, вместе с которыми живут буквально на одной улице. Самара. Название Самара. Сама великая, сама широкая, сама добрая. И поэтому наш фестиваль соединяет детей всех национальностей. Ведь только в единении, только в дружбе мы можем жить в мире. Когда мы друг друга понимаем, когда мы друг друга слышим, когда мы друг другу помогаем, в этом и есть смысл жизни. Чуваши, русские, казахи, евреи – все, кем богата Самарская земля, представлены на фестивале. И не только. Много студентов приехали из дальних стран. Студент Самарского университета Льюис Гомес из Анголы только еще начал изучать великие и могучие, но уже успел полюбить Самару. Самара очень хорошо, очень хорошо. Я люблю. Марьяна Мирная, Олег Зверев, Максим Гусев. События.